10 вересня в палаці дітей та юнацтва відбувся День відкритих дверей. На сьогодні палац є одним із найпопулярніших центрів позашкільної освіти у нашому місті, який пропонує своїм вихованцям заняття у різноманітних секціях. Недільний захід відвідала велика кількість людей. Побувала у палаці і наша знімальна група. Дивіться далі. 10 сентября в Измельском дворце детей и юношества состоялся День открытых дверей. Данное мероприятие посетило большое количество маленьких измельчан и их родителей. Вниманию гостей была представлена презентация кружков и секций, а также небольшой концерт, подготовленный силами сотрудников и воспитанников центра. Каждый желающий мог посетить интересующую его секцию и пообщаться с руководителями и посетителями кружков. Как рассказала наша съемочная группа директора дворца детей и юношества Алла Иванова, главный измельский центр внешкольного образования ежегодно посещает около тысячи детей, каждый из которых находит интересное занятие для себя. Сегодня очень активно идет реформа системы образования в нашей стране, в том числе и внешкольного. Главная задача внешкольного образования ⁇ это удовлетворение запросов мальчишек и девчонок в их познавательной деятельности. Сегодня в нашем центре работает 69 групп кружков. Как отметила Алла Тимофеевна, одной из главных целей, которую несет в себе внешкольное заведение, является патриотическое воспитание подрастающего поколения. Это около тысячи школьников нашего города в течение года будут посещать кружки, клубы, секции по самым разным направлениям воспитания. Главное внимание в этом учебном году будет уделяться национально-патриотическому воспитанию. С этой целью у нас открывается военно-патриотический клуб жура, в котором ребята будут изучать историю нашего города, Украины, будут проходить строевую подготовку, подготовку по стрельбе. Стараниями талантливых сотрудников в центре все время открываются новые направления, которые интересны современной молодежи. Мы очень тщательно изучаем спрос наших мальчишек и девчонок на открытие новых кружков. С этой целью за последние годы мы уже открыли по итогам такого спроса, открыли кружки велосипедного туризма, английского языка, немецкого языка. Сегодня у нас открывается новый танцевальный коллектив, коллектив эстрадного танца «Драйв». То есть ребята могут применить свои умения, знания, навыки по всем направлениям воспитания. Коллектив центра всегда рад новым воспитанникам и приглашает всех желающих присоединиться к большой дружной семье Дворца детей и юношества. Если вы еще не приоделились, не нашли себя, не знаете, как провести свое свободное время, пожалуйста, приходите в наше внешкольное учреждение, находите себе дело по душе. Татьяна Сыркана, Наталья Матвейчук, Местные новости.